Всем привет! Сегодня вторник, 20 число, и мы почти в 4 часа выезжаем всей семьей. Мы поняли то, что в нашу сумку не вмещаются вещи, поэтому я спустилась в подвал, чтобы взять большой чемодан. Мы наконец-то собрали вещи. Сейчас ждем команды выйти из другого дома, из дома тети. Угадайте, куда мы едем? Это вся наша... А нет, не вся наша команда. Тебя не видно. Поехали на вокзал. Ура, мы едем. Мы наконец-то зашли в свой вагон. Он был в самом конце. И сейчас немного обустроились. Мы только тронулись с места. Сейчас едем, нам капец, ужасно жарко. Нам принесли постель. Почти 6 часов вечера. Мы уже лежим с сестренкой на втором этаже. Сестры внизу. Очень жарко. Мы приехали, уже заселились. Это наш дом на ближайшую неделю. Так выглядит полностью территория. Тут маленький огородик. Мика! Привет! Тоха! Это наш дом. Мы специально выбрали дом, чтобы ощутить всю эту атмосферу. Тут несколько комнат. Это наша комната. Нас 4. Ух. Каковы ваши ощущения? Келен, каковы ваши ощущения? Мы уже переоделись. А мы завтракаем. У нас Все домашнее. каша. Все домашнее, все горячее, хлеб горячий, теплый. Вкусно? Наконец-то идем купаться. И почти дошли до озера. И я осознала то, что я 3 года не купалась, начиная с 2018 года. А сейчас буду свободно плавать. Ура! Дальше. Это дамочка. Мы уже вовсю купаемся. Купались, загораем. Все лежим. Вода тут прохладная пока. Жалко, что не песок. Они поехали без меня, потому что я не вмещаюсь. Пока! Вот, они катаются. Сейчас наша очередь. Мы сейчас прокатимся на этой штучке. Нет! Мы сейчас уже пришли домой обратно. Приняли душ, отдыхаем. А что вы принесли? Ай-яй-яй. У нас обед. На обед у нас плов. Салатик. Вкусно? Очень вкусно. Да. Вкусно. Мы уже в обед поспали. Сейчас кушаем кукурузу.
found the one, you should never give her up. I think it's the way life. Всем hello. Сейчас 9 вечера уже. В поисках дискотеки. Вернемся домой. Где дискотека? 2 часа ночи. На зов музыки сейчас пойдем. И нашли. Мы помираем. Шли по зову музыки. Почти нашли. Нашли дискотеку. Это моя любимая песня. Тойская. Повернитесь, пожалуйста. Вика! Алика! Мы уже потанцевали. Сейчас обратно идем на берег, чтобы просто посидеть, помочить ноги. Второй день пребывания на Алаколе. И мы утром встали, позавтракали и обратно легли спать. Сейчас уже час, мы уже пообедали. Сейчас идем купаться. Немного ветреная погода и солнца мало. Ну это кайф. Я тут сижу, бучу контент. Все купаются. Мы уже искупались, нарядились, даже накрасились. Нам хватило 2 дня тут в деревне. Да, и сейчас надвигаемся в город. Мы купили огроменный баллон и буратино. Тут цены вдвое дороже. Желтый рожок мне. Нет, я не понимаю, зачем копировать? Вот такой вот город Коктума. Наша цель была сфотаться вот тут. Это видеоблог. Еще 25 минут и нас ждет офигенный ужин. А по сути тут классный отдых, потому что тут не ловит сеть, и мы ночью или читаем. Но она смотрит сериал, потому что у нее актив и все ловит. Я актив. А я, если честно, отдыхаю. Отдыхаю от городской суеты, какой спешки, ни о чем не думаешь. Я сейчас в моменте и ни за кем не слежу в Инстаграме. Со своими любимыми блогерами тоже не слежу. Типа снимаю все как есть. Вот. Очень здорово. Очень классно. У нас есть качельки. Еще 20 минут, и мы будем кушать. Мы пришли в красивое место. Вот это вот жизнь кайф. Мы уже 3-й день находимся на Алаколе. Сейчас уже утро, позавтракали и идем купаться. У нас каждый день одна и та же программа. Сегодня жарко, солнце светит. Намазались крема солнцезащитного и сейчас будем нырять. Мы купили грязь. Теперь мажемся. Мы сидим, отдыхаем. Устала. Спишь? Искупался уже, да? Накупался. Пути такой. Сейчас идет слепой дождь. Это классно. Всем привет! Сегодня наш предпоследний день пребывания на Алаколе. Как раз сегодня очень жарко. Последний день будем загорать, купаться от души. Мы решили прокатиться на скутерах. У нас будет адреналин. Она будет водить,
Это очень возможно. Вот, сейчас ждем своей очереди. Мы уже опять накупались. Сейчас покушаем быстро и обратно пойдем купаться. Потому что сегодня предпоследний день. Максимально отдохнувшее лицо выглядит вот так. Идем играть в волейбол! А я Китана. Не на воде, на суше. Ура! А я Китана. На чили. Салам алейкум. Моя камера ничего не передает, но сейчас мы на берегу и полнолуние. Видите полнолуние? Сидим у берега, зажгли костер, играем на гитаре. Все очень классно. Последняя ночь на Алаколе. У нас сегодня последний обед. Hey, это наша станция. Мы сейчас отправляемся домой, в Алматы. Все, пока, Алаколь. Классно, что тут есть горы, а там озеро. Такой классный был отдых. Спасибо, Алаколь. Мы выезжаем в Алматы. Вико, смотри. Едем домой. А еще помнишь, когда ты две открыл? Сейчас посмотрим. Иди.